Доброе утро, Красногорская ГАИ, капитан полиции Грязь. Доброе утро. Чувствую. Нормально, все. Алкоголь не употребляли сегодня? Нет, наркотики? Запрещенного ничего не перевозите? Что молчите? Нет. Отлично. У вас водительское есть? Ну, у вас удостоверение есть? Есть, конечно. Ну, все, у меня тоже все есть. Счастливого пути. Отойди в сторону. Влетает! Где-то он. Что-то ребята, похоже, шибко экстремалы. Ёб твою мать! Стой! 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 Видите, все по-настоящему. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Holy shit. Йоу.
here it goes. And it's going the wrong way. Oh my gosh.